году еще юбилей Ивана Владимировича Цветаева, отца Марины Ивановны. 170 лет со дня рождения. Сейчас мы послушаем о том человеке, который открыл знаменитый музей. Раньше он назывался музеем Александра III, музеем изящных искусств. Сейчас это музей имени Пушкина. Надежда Смоленинова. Говоря о Марине Ивановне Цветаевой, прежде всего отца Ивана Владимировича Цветаева, которому в этом году исполнилось 170 лет со дня рождения. Это был удивительный человек, всесторонне одаренный. По образованию филолог-классик, доктор римской словесности, заслуженный ординарный профессор Московского университета, член-корреспондент Императорской академии наук, действительно член Императорского археологического московского общества, а также Императорской академии художеств, почетный член Болонского и Санкт-Петербургского университетов, а также почетный опекун московского присутствия, опекунского совета, ведомства учреждений императрицы Марии. Но главным делом Ивана Владимировича было создание музея изящных искусств имени императора Александра III. Марина Цветаева так пишет об этом. Мечта о русском музее скульптуры была, могу смело сказать, с отцом сорожденная. Надежда Соловьева, выпускница Института культуры. Аккомпанирует Маргарита Бутыка, выпускница Нижегородской консерватории имени Глинки. Романсы на стихи Цветаевой. «Хочу у зеркала» и «Вот опять окно». Хочу у зеркала, где муть и сон туманящий. Я выпытать, куда вам путь и где пристанище. Я вижу мачта корабля, и вы на палубе. Вы в дымке поезда, поля, поля, вечерней жалобе. Вечерние поля в росе, над ними вороны. Благословляю вас, благословляю вас, благословляю вас на все 4 стороны. Благословляю вас, благословляю вас, благословляю вас на все 4 стороны. Вот опять окно, где опять не спят. Может, пьют вино, может, так сидят. Или просто рук не разнимут двое. В каждом доме, друг, есть окно такое. Крик разлук и встреч, ты окно ночи. Может, 100 свеч, может, 3 свечи. Нет и нет уму моему покоя, и в моем дому завелось такое. Вот опять окно, где опять не спят. Вот опять окно, где опять не спят. Вот опять окно. Дело в том, что все вы знаете хорошо Надежду. Мы Надежду очень-очень любим. Она у нас в библиотеке.
сейчас певица номер 1. Поэтому Надежде тоже наша кружка, чтобы, да, с надеждой на то, что она останется со всеми нами, даже когда станет звездой мировой величины. А мы в этом ничуть не сомневаемся, правда? А сейчас послушаем, Таня Ульянченко читает отрывок из автобиографического очерка Цветаевой «Черт». Купаюсь ночью в оке. Нет, не купаюсь. А оказываюсь одна на середине оки. И даже не оказываюсь, а просто сразу тону. Уже потонула. Так, начнем сначала. Тону на середине оки. И когда уже совсем потонула, и, кажется, умерла, взлет, который знаю с первой секунды. Я на руках, высоко над окой, голова под небом, и несут меня утопленники. Хотя один и, конечно, не утопленник, но утопленник я. Потому что я его безумно люблю и жмусь к нему всем своим мокрым лицевым платьем, обняв за шею по праву всякого утопающего. Шагаем с ним по водам. Вот то есть шагает он, я еду. А другие утопленники или кто, его подвластны, громко и радостно где-то под низом поют. И, ступив на другой берег, тот, где дом Поленова и деревня Бехова, он, с размаху ставив меня на землю, с громовым, так и гром не грохочет, голосом: а когда-нибудь мы с тобой поженимся, черт возьми. О, нестерпимости этого триумфа! Он, без всякой моей просьбы, сам, он со мной поженится на совершенно мокрой маленькой. Поступает перед вами школа авторской песни, литературно-музыкальная композиция. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы вам представим литературно-музыкальную композицию, как заявлено, на стихи Марины Цветаевой о любви. О любви к родине, о любви к людям, о любви к друзьям, о скорби какой-то, вот. И откроет нашу программу Артем Рубцов. Я люблю такие игры, где одновременно все и злы, чтоб врагами были тигры и орлы. Чтобы пел надменный голос, гибель здесь, а там тюрьма, чтобы ночь со мной боролась, ночь сова. Я несусь за мною пасти, я смеюсь в руках аркан, чтобы рвал меня на части ураган. Пир, чтобы в мире было двое, я и мир. Молодец! Следующим выступит Валерий Колмаков с песней на стихи и музыку Юрия Каплана. Мы решили... Чувства все на бумагу почерком ровным ложились бы. Ты прочитала и поняла бы, что внутри меня так много добра и так мало любви. Стихи Ивана Никитина «Русь». Большим шатром голубых небес вижу даль степей зеленеется, и на гранях их, выше темных туч, цепи гор стоят великанами. Широко ты, Русь, просветай, Сунай, развернися. И во всех концах света белого про тебя идет слово громкое. Уж и есть за что, Русь могучая, полюбить тебя, назвать матерью. И за честь твою против недруга, и в нужде за тебя сложить голову. Песня на стихи Марины Цветаевой. Это стихотворение посвящено погибшему поэту. Она называется по первой строчке «Напрасно глазом, как гвоздем». Напрасно глазом,
как гвоздем пронизываю чернозем. Сознание, верней гвоздя, здесь нет тебя и нет тебя. Заменю тебя песком и паром, взявшее родство. За трупы призрак не отдам. Здесь слишком здесь, там слишком там. Не ты, не ты, не ты, не ты, чтобы не пели нам попы, что смерть есть жизнь, а жизнь есть смерть. Бог слишком Бог, червь слишком червь. Труп и призрак неделим, не отдадим тебя за дым кадил. Цветы могил. И если где-нибудь ты есть, так в нас, и лучшая нам честь, ушедшие, узреть раскол. Совсем ушел, совсем ушел.